Привет, как Привет. дела? Привет! Вы на канале Ника Брыжань, и мы сейчас продолжение следует. И сейчас продолжение будет, и я буду искать ключ секретный. Пошли, я иду. Мы идем. Маша, где же этот ключ? Я не могу найти. Сейчас будем ходить кругами. Катя, не подседай. Мы же в школу ходим. Мне кажется, что мы отстаем. Значит, нужно попробовать вернуться обратно. А может по кустам оно где-то? Сейчас поищем. Девочки, стойте. Так, я думаю, как раз ближе и ближе. Стойте, девочки. Стоп. Маша, стой. Сейчас я буду смотреть. О, туда сложно зайти, хотя там веник. Нам веник понадобится, чтобы чистить. Девочки, пойдемте за мной. Я знаю, как зайти сюда. Пошли. Я нашла веник. Смотрите, какой он. Давайте поищем тут. Давайте, девочки. Ну где же? На, Маша, веник. Что-то блестящее здесь. А смотрите, что я нашла. Это Лего, не нам. Покажи. Это Лего, нам оно не нужно. Нам нужен ключ секретный. Мы же в правильном направлении. Должны быть. Я видела что-то блестящее, но это был не ключ. Девочки, нужно искать вот так, потому что я видела, что... Я снаружи поищу, хорошо, девчонки? Да. Кто согласен, ставьте мне лайки. Я надеюсь, что вы будете очень рады за мой канал. Я его только сегодня установила. Девочки, я нашла этот ключ секретный. Смотрите, какой-то ключ. Вау, да? Да. И это даже здесь дерево нарисовано. Это первая наша подсказка к сундуку с сокровищами. Давай. Сейчас я понесу сама, потому что он очень секретный. Так, у нас уже две подсказки. Веник помог нам и ключик. Ну, пойдемте. Да, пойдемте. Конечно, мы пойдем. Девочки, нам нужно покопать ключ и закопать в одном месте, потому мы должны походить и попытаться найти ключ. Правда ли я? Конечно, тут даже написано, что мы его должны закопать, потом походить Подождите. и попытаться найти его. Да. Эй, ах ты жулик! Это мой друг Тёма. А я вынесла. И мы должны это закопать, написано тут. Я лопат принесу. Давай, чтобы мой ключ не могли сломать. Это лесовой ключ и лесовой веник. То есть первые две подсказки. То есть нет, веник для подметалки и ключ лесовой от сундука лесового. Вау. Да. Все, можно закопать его. Все, стойте, девочки. И еще там было написано, что надо забыть, где мы закопали ключ. Это значит удалить свою память. Да. Пойдемте на лавочку вернемся и... Нет, мы Мы уже должны... закопали? Да.
Мы Мы молодцы. Мы здесь. молодцы, девочки. Давайте Да. мы в другое место подальше чуть-чуть. А то, если были на лавочке там люди. Ну, и мы сейчас ходим кругами, ходим. Я удаляю свои памяти. Где ключ? Я тоже. И я тоже. Я забыла, где он, Сережа. Он вроде был тут, да? Девочки, не, я думаю, что не тут. А вы, подписчики на мой канал, подскажите и напишите в комментарии, где ключ. И скажите нам, мы просто забыли и удалили с памяти это. Подпишитесь на мой канал и повторите нам и скажите нам, где ключ. И поставьте мне лайки. Пока-пока. Мы сейчас будем продолжать. Только будем вспоминать сначала. Да. Девочки, давайте будем ходить и пробовать копать ногами. Я буду говорить где. А ты уже выключила видео? Сейчас мы идем. Ищем наш ключ. Я буду веником копать. Интересно. Я вроде немного помню, что была у нас какая-то красная грабля. Вот она. Да. Очень похоже. Ну, вроде там... Наш ключ. Мы его нашли. Наш ключик. Ну-ка, бери, Лидия, веник. И наш ключ. Класс-класс. Наш ключик. О, моя сережка. Пока-пока. До следующих видео и приключений. Пока. Пока-пока. Пока. Камень, ножницы, бумага. А при чем здесь камень, ножницы, бумага? Мы будем продолжать. Пока. Да. Ну вы все Пока. испортили. Что вы делаете? Не,